Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Дни у патрули. Вы зайдите, посмотрите, я хочу вас <пи> <пи>, да, Там живут 13 китайцев. Мы думали, шабаш какой-то будет, ничего не можем. Хэллоуин и никакого шабаша, <пи> да? Хэллоуин не получится. А у тебя, ребята, воспитание, Вот такая все Был вызов конфликт э, девушки с ее бывшим парнем, сожителем, с которым они прожили определенное количество времени. Сожительницы не было. Бывшей, э, были ее дети. я не показывает помню. с моей сестрой дома, я буквально в минуту. Не я, что Снимает нашу работу. Шапка, а, ну, это да, работа. это ваша шапка. Да, моя личная. Да, я вернулась что получится на своей сестрой. вот этот человек, у него он пришел, на стуле ему Он Это пиз... Документы у вот так вот, у меня он на стуле сидит. Он ключи от этой квартиры? Я здесь жив, он квартиры? Вы вы он да? здесь? Нет. Человек, откуда вы включили эту квартиру? — Я здесь два года. Вот. А как я мог... Ну, — как дрожишь, конечно. — Потому что мне жила моя любимая девочка. от кого она и ключи мои. Ну, — А документы у Потерял. Дети вызвали э, полицию, так как э, этот человек начал вламываться в квартиру, где-то нашел ключ, зашел в квартиру, начал что-то там искать, скандалить. Э, в итоге сами же дети вызвали нас. Почему вы сюда приходите? Я, здесь живу, жил. Так вы два года назад пришли. До сегодняшнего приш? дня. До сегодняшнего дня? Ну да, получается так. Когда он вы, начинал? Когда мне вытащили, он днями по яйцам солдата, солдата ждет, солдата ждут. Вы зайдите и посмотрите, это, и, посмотрите почему Василию берут. Это вы Это что, что дерьмо. Поверь мне, я фокла не даю. Игорь, а что вы пили сегодня? Сегодня? Mm -hmm. В данное время? Mm -hmm. Ни хрена. Вот. Почему у вас перегородили? Значит, пил вчера. Что? Водку. А зачем вы сюда пришли Я домой пришел. Где вы тут же проживаете? Здесь. Девушка утверждает, что вы не садитесь. Она врет. Мы с коллегой были на вызове, стояли в парадном, как к нам обратился мужчина, сказал, что произошло ДТП и нужна наша помощь. Мой коллега остался в парадном, продолжал дальше разговаривать с молодым человеком, я направилась вместе с мужчиной к месту ДТП. Пошу, машины проходите, проходите, быстрее. Когда я прибежала, я посмотрела, что машина стоит в кювете, характерный запах дыма был. Я открыла дверь, смотрю, сидит пожилой мужчина, видимо, в шоке. Я его вытащила из машины, потому что я уже смотрю, начал идти дым. В ходе разбирательства выяснилось, что мужчина ехал по проспекту Победы сверху, он уснул за рулем, врезался в столб и улетел в кювет, его развернуло. Напарница направилась туда, чтобы выяснить обстоятельства. Я остался дальше для э, окончания решения этого всего конфликта. Эр, больше ты тут не появляешься. сюда. сюда. А почему я здесь не буду Послушай, появляться? На тон потише сделай. Извините, да. Но почему я здесь не буду появляться? Потому что вы здесь не прописаны, правильно, первое. Здесь Особенно против того, есть... чтобы вы проживали. То, что первое. у вас раньше были отношения, это ничего мне не дает здесь провожить. правильно? Да, а где водитель? Водитель в капюшоне стоит. А вы уснули, да? А? Уснули? Да, я немножко заснул. Долго за рулем находитесь? Чего? Долго за рулем находитесь? Да нет, не долго, я с работы, да. Машине оторвало колесо, удар был сильный, сработали подушки безопасности, именно поэтому и мужчину, в принципе, спасло это. Насколько сказали врачи скорой помощи, что у мужчины действительно какие-то проблемы с сердца и, скорее всего, какие-то внутренние повреждения, потому что удар был очень сильным. Как вы? Изменения, потому что у меня в том году был инфаркт. У вас был инфаркт, да? Это вы перенесли. Но, ну, видите, я вас спрашивала, были ли у вас проблемы с сердцем, вы сказали, что нет. Очень хорошо, что мужчину не вынесло на проезжую часть, что он не что не было поблизости ни, рядом людей, что не было поблизости никаких машин. И самое главное, что мужчина остался живой. Это год пять назад тут точно вот такая авария была. Да? Вот точно. Серьезно? Такая. На, на этом же самом месте. Вот этом и день тоже день. с проспекта Победа да, ехал, ударился Это в стол. Не Недаром вот, закон парных случаев. Ну, видите, уснул за рулем и. Когда мы оформляли ДТП, поступил повторный вызов по конфликту. Как оказалось, пока мы были здесь, молодой человек с которым мы общались, и как оказалось, конфликт был исчерпан на тот момент, он вернулся в эту квартиру, выбил стекла, подпер двери какой-то дверью и скрылся с места происшествия. Вы опять вызываете? Дали, вот пришли, дверь подперта, и на кухне выбито окно. Еще в мы окно забили. Клеонка... А его нет там? Он только он что, -то что -то жил. стоял и ушел. То есть это он сделал? Да, а вот кто-то здесь... дома был или нет? Не, мы с твоей мамой встречали. Здравствуйте. Это он сделал, да? А что он от вас хочет? Скажите мне, пожалуйста. Ему не жить, понимаете? Ему же милиция где забирала, извиняюсь, и, и подстрашивает, и мне как она есть. Он все равно сюда приходит. Он, был мало решетку, он дал это через решетку. Был такой, что он приехал за лес, мы не на него работе, я была не в школе, была не Я вечером прихожу, а он в шкафу у меня спрятался просто, пьяный. А откуда у него ключи от квартиры, ну, скажите? А вы можете поменять замок в вот квартире? это, вот я уже думала. В вчера надо было менять, наверное, ну, уже замок. Что-что? Еще... Вот, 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 что? Ну, а, вот это решетка. Ну, хорошо давайте, значит, по-другому будем поступать. На этот раз было принято решение вызвать следственную оперативную группу, чтобы женщина могла написать заявление на этого молодого человека, и чтобы дальше с ним занимались непосредственно участковые или же наши органы. У вас все его данные есть, в принципе. Да? Не учится, ничего. Пишите заявление тогда на него. Да, хорошо? хорошо? Да, тогда я вызываю следственную оперативную группу, чтобы они на месте посмотреть. Напишите заявление а сейчас, они... чтобы с ним работало, когда они приезжают. Они вот это видели? Это ну, же вот только это, что произошло. А стекла это же он это, сейчас это, выбил? В раз, да. в раз тоже это хулиганские действия. Насколько я поняла, у него есть чувства к этой женщине. И мне кажется, что если он хочет вернуть какие-то отношения, которые у них были раньше, то ему следует приходить к ней непосредственно с цветами, бутылкой э, шампанского и коробкой конфет как минимум, а не э, вся, всяческим образом разбивать стекла, дебоширить, пытаться каким-то образом привлечь себе внимание. Добрый вечер, ребят. Полиция города Киева. Да, да, да. Порядок, Отдыхаете? Да. Все нормально? Да. — А тут... вы компанию Ого. можете поддержать? — Не, мы а... компанию поддержать. Мы смотрим, все ли нормально, правопорядок. Да, — Никого не За, все, все, все Два костра даже не нашли. Не вот там, там, там должен костер гореть, я там. А и там. — И что тогда не будет? — Никто не пришел. — И что, что будет, что будет, если... — Не знаю, мы думали, что шабаш какой-то будет, но ничего было. Хэллоуин и никакого шабаша, да? — Хэллоуин не получится. — Они поразбегались где-то в других сторонах. — Сегодня, во-первых, это ночь с субботы на воскресенье люди, молодежь, да и не только молодежь, отдыхают, пьют, гуляют. Ну, это, как правило, драки, конфликты, передозировка алкоголем, алкогольная интоксикация у народа повышена. Вот. И сегодня еще плюс Хэллоуин или День всех святых. А что это такое вообще? Э -э -э, Идолы. Какие? Ну, они из дуба сделаны, они очень долго стоят тут. Тут даже Ще не знаю скільки століть тим ідолам, вони дуже древні. А от останні години щось з ними так, а що ідоли обозначають, хоч обясніть. Ну для них, для людей якихось, які вірять вірять, якісь там сили, вони хочуть бажання, якісь, щоб вони виповняють бажання, добра. Угу. Щось таке. І приходять сюди. Ну, ми прийшли, думали. Перший раз я прийшов, думаю, перший раз прийду, подивлюся, що тут робиться. А? Так это вот вы говорите, костры должны, четыре костра гореть? Да, четыре, здесь должны собраться люди. никого нет. Никто не прошел сюда. Это историческое место, Лысая гора, так называемая. Здесь воинская часть, вроде бы как находилась связистов. Здесь еще вот постройки, мне кажется, это дореволюционные тоннели. Есть версия, якобы вообще здесь внутри, в этой горе, находится подземный город с разных времен, разными постройками разных-разных периодов. Есть тут еще тоже капище староверов, которые еще там, славянских богов почитают. Перу, ну, якобы есть идолы стоят. Ну, проверить обычно ОГП охрана громадского порядка, потому что в эту ночь сюда в любом случае люди будут собираться, молодежь, студенты из близлежащих общежитий, мы знаем, сюда заходят, отдыхают, так как это лес, он тот же самый парк, где могут происходить как правонарушения и преступления. Просто появиться здесь это уже показать человеку, который там, может быть, еще раздумывает, совершить что-то противозаконное. Для него это уже будет сигналом о том, что сюда появляются правоохранительные органы, сотрудники. И... Это уже будет для него причиной там воздержаться от каких-либо противоправных действий. Далее у патрули. А что ну покажите, какой он, и мы посмотрим. Вы же мы часто а в туалете, в ванной, э, метров, а на то, что, э, э, в У E Случилось красу. Я викажу здоровенькі були на лютеранській країні. Він рукою б'є по, да, да? по ланосу. машина там Ланесвіт По ланосу губ, губ, потом та по ланосу. під час нічного патрулювання нам виклик поступив на наш планшет, в якому було сказано, що деякий громадянин, вийшовши по вулиці Крещатик з кафе. Почав ну, проявляти хуліганство. Це було вигляді того, що він бешкетував, чіплявся до громадян та ну, бив машини. Тобто кулаками та ногами, починав там по дверям стукав, по по колесам. Побачивши даного громадянина, підійшли до нього і стали питати. Ну, чому, чому його такі дії? Чому він так себе поводиться? Він був в алкогольному сп'янінні. На прохання показати документи відмовився і почав тікати. Ну що, хватит. Хватит. Euh... <плес> а, що а, наші інспектора відразу відреагували, побігли за ним та одягли йому кайданки, доставили його в райвідділ і ну, почали а, з ним спілкуватися. Тепер давайте будемо спокійно. Я вже сховав Спокійно. Да. А оті ребята о спокійно не хоча. О, така поздне. Задалося. Чего? Вот с кем мы связались. С кем мы знаем, ну, все собой установлено. Находитесь в алкогольном опьянении, нарушаете громадский порядок, бьете машины, чему? Вы считаете, ну... Какие все... бьете машины? Ты! Знаешь, ты язык заткни, бьете а машины. Что? Чего вы выражаете? С чего вы так общаетесь с мужчиной? Да, бьете машины, М -м. давайте, пишите, пишите, давайте. Завтра будете на клинике извиняться. В Росії сидить. Де там? Кольва. Діло відшар. В Росії добре. А от посмотрите, я же лошун наряд заповнив. Добре. добре. Нащо було йому виписано три протоколи? 173-й хуліганство, 178-й розпивання та знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях, там 185-й. Прийняли визов шумят люди. Получається, э, говорит, що її соседи етажом выше шумят, розказувала интересные історії. Здравствуйте. Ви Галина Михайлівна. З цієї квартири вас тут. Ну, ми дзвонимо в двері, ніхто не відчиняє. у него или э, мастерня или что еще воняет, уже все-таки там а вот сейчас мы не слышим запаха как вы указывали а у нас там лук я выходила с квартиры у нас уже знаете наркотиков запах ацетон он не очень быстро не выветривается это не ацетон это быстрее лук как часто у них был и секс бизнес как часто они собирали там такие, ну это ж люди живут внизу. Надо, ж бы, надо бы соображать, что кто-то там должен бежать, кто-то... А как секс-бизнес, что публичный дом, что Да. по типа публичный... там было столько, столько у них столько друзей, друзей, а это потом, это, это все шло в определенное время. Там нет, нет как таковой туалета, поэтому очень часто у нас... Запах. Или они сами, или я, куда, или. А скажите, пожалуйста, про тепловизор вы рассказывали. Откуда вы знаете, что у них тепловизор? мы по ночам, когда они не только вот в такое время что-то делают. Они, когда уже приходят, приходят с дедом с каких-то кафешек или что-то, обязательно не среди ночи, это в самом начале, так все люди возмущались. Что можно тяжелое? Так бросить и вскакиваешь уже не спишь, а потом все таки болячки какие-то. Я по ночам не сплю, слышно, вот ходит, за мной ходит, и показывает, да, вот она, вот здесь она, вот, вот здесь. Она гимнастику, бывает состояние такое плохое, она делает гимнастику. Все, они у них есть. Так, смотри. Там живут 13, и до Понятно. А у вас часто вообще вот такие инциденты происходят, как вот? Каждый день систематично. Вот Сейчас вот, вот этот третий день, он систематически, она тягает и вот это, вот это тяжело. Здравствуйте, можно к вам? Я никогда по мне заходил. А нельзя заходить. Можно зайти? У А для чего? Я ухожу. А что, вы так неприветливо не со светом встречаете? Не, ну мне надо сейчас встать. Мы с за... вами только... Вы точно встанете? Да, я уже выхожу. А что случилось? Там -там. Так это не у меня, это где-то у... Я бы поднималась сверху. Так вы слышите, что же слышите, сейчас он уже ждурчик. Ну посмотреть можно. Да смотрите, Господи. Давайте. Давайте. Вы так... Смотрите. Вы так не любили, чтобы я зашла. Ну давайте, проходите. Господи, так это я говорю не у меня. Вы что, не слышите? Это сверху. Покажите, а. где ваш кладбище? Кто? В Вы что, у меня в туалет хотите сходить или что? Это электричество, У нас у вас у нас всегда проблема, когда мы долго все-таки от вас э, идет это в туалет, а раковины такой нету. И у нас даже собирается, я об этом уже говорила, уже. У меня с туалетом все в порядке. А можно посмотреть люстру, которая э, в зал э, выходит? Нет, люстры у меня нет, я просечу. Да, извините, мне надо бежать. Все, Валерий Михайловна, выходите, я пожалуйста. ждет ребенок, кстати, мне надо забирать ребенка. Спасибо, что были, извините, что... Мы посмотри, посмотрели, что здесь урождено очень да. хорошо. Где ваш что? А что за тепловизор? Ну покажите, какой он, и мы посмотрим его. Вы же мы часто в туалете, в ванной э, разговариваете. Разговариваете, я вам показываю, вот она. Вот она. Берите Не, Алина тетрадь, послушайте. записывайте да. все инциденты. Шуметь, да. Пишите, вот, когда да. случился такой случай. Число, время. – Как ваша фамилия? – У консьержки узнаете. – А ну что вы, соседки? – Так, извините, мне надо запомнить. – А вы сделайте, как я попросил. Ведите тетрадь, когда вот такие так за, случаются факты. 102. Звоните, Мама. да, это как наш Это любой будет? Да. Ну, Кафе так, разновык. все у нас бывают брифинги каждый день. И я обязательно про эту ситуацию доложу на брифинге, и мы будем держать под контролем. Но вы ведите статистику тоже, помогайте нам. Статистику я да, не Да, тетрадь, поняли? Вы... Число, время, как он, вы услышали, когда что-то стукнуло, там тепловизор упал, например. Спасибо, что Пожалуйста, до свидания. Да, вот, будем другого, с ним знакомы. Все, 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 до свидания. Был конфликт, получился между гражданкой Германии и гражданином Польши, по ее заявлениям. По ее словам, Якобы он учинил над ней насилие, изнасиловал ее в одном из клубов города Киева. Это означает, что нет алкоголя. Позови переводчика. Думаю сильно, пока я не скажу «стоп». С ее слов, она заявляет, что они вместе находились в клубе. Потом она отошла в уборную. Этот гражданин Польши проследовал за ней, где и, собственно, совершил над ней

1.45. Ну, выпью, шай, ну one, one point, Врачи по своему предварительному заключению э сказали, что следов насильственных действий нету на гражданке. Uh -huh. 1.45. Uh -huh. hmm? uh -huh. Ну да. Uh -huh. Это uh -huh. ну, достаточно. Uh -huh. Было принято решение ехать в... Э искать этого поляка в гостинице. Они тогда остановились в гостинице Черное море, они далеко, в принципе, тоже в Печерском районе. Был найден организатор, это были все участники медицинской конференции, которая проходила в городе Киеве, прибыли в гостиницу, там немножко получились, конечно, трудности э, с тем, чтобы попасть в гостиницу непосредственно в номер, потому как администрация гостиницы вообще на отрез отказывалась с нами сотрудничать. Хорошо, мне нужно... да? по нормальному приехали, да нет, мы ничего не знаем, да мы ничего не Просто так гости приехали. С кем связаться, который даст нам разрешение? Начальство ваше. Я связывалась с начальством, но не отвечают ну, все-таки сотрудники следственно-оперативной группы удалось им убедить их. Мы проникли в номер гостиницы. Поляка этого мы, значит, застали в своем номере.

нет, так, а у вас половые отношения были с ней? Толи? Какие? Половые отношения. Секс. Нет. Не было? Нет. Но нет. Она, она, заявляет то, что вы взяли и анонсировали. Смотрите, вы зашли в кабинку. Что вы в кабинке, э, в самой кабинке делали? Говорили с ней. Говорили, секса не было. Надежды с ней не срывали? Нет. У вас эти трусы на вас? Трусы, эти, которые были на клубе сейчас. Да. Снимайте, переодевайте, не выбираем. Я их буду носить. Поляк утверждает, что немка пошла в уборную, он пошел за ней, потому что ей стало плохо, он пошел за ней ей помочь. То есть, ну, там, поддержать, я не знаю, там, подать что-то. Я не знаю, что он там ей помогал, утешить, может быть. И он говорит, что вообще не прикасался к ней, ничего не совершал с ней. У них ни чем не было, ничего. Я говорит, постучал, говорит, не стало хреново. Говорит. Стучали, разговаривали, говорит, да, я зашел. Ну, даже его на экспертизу надо, да, по идее, отправлять. Ее, его там, со скобы, маски. Насилие может быть не обязательно физически, может быть, угроза насилия. Не обязательно должны быть какие-либо следы борьбы, или там синяки, ссадины, разрывы или еще чего-то. Дальше, дальше этим делом уже занимается следственная оперативная группа Оследовать. Дивиться у патрулии проголовные. Капец. Ого. Разверну пеху. Смотри, бензин. Ой-ой-ой. Не курить. Потому что я работаю на ТВ и мне ну, постарать полипать. Приходит. Оружие при себе есть еще. Пожалето в этом. Прих...